Гремит, стучит, на пороге стоит. В эфире София, работаем с Таро. Это большой будет расклад. Сейчас я вытяну на каждую позицию, что гремит, что стучит и что на пороге стоит. По 2 карты, и далее будем смотреть, да, какое развитие, какие еще вопросы задать, собственно, что с этим делать, да, что летит в нашу жизнь, вот, и куда оно может привести, может быть, нужно будет спросить, как от этого отделаться. Итак, гремит. Что гремит? Думайте только про себя. Что гремит? Что стучит? Что на пороге стоит? Ох, прекрасно, мне нравится. Итак, дорогие друзья, смотрите, что гремит. Вы в зависшем состоянии, да, то есть либо оно у вас будет. Здесь, возможно, вы узнаете, например, кто-то из вас узнает, что в ваши отношения зашла третья особа. Не нужно сразу думать, что если вы женаты и замужем, что все пропало, обязательно это ваш брак кто-то зайдет. Нет, эта карта всегда говорит либо про неправильный выбор, и тогда, смотрите, либо вы будете бояться сделать выбор, да, потому что был какой-то негативный опыт до этого, например, в каком-то деле. Это про выбор прежде всего, да, потом, конечно, это про влюбленных. Поэтому вы возьмете себе время на то, чтобы подумать, какой правильный мне сделать выбор. Возможно, вас кто-то будет затягивать в какие-то треугольники, вам будут предлагать какие-то отношения еще, да, у вас есть, например, отношения, и вам будут предлагать еще, даже если у вас нет отношений. То есть просто здесь, видите, вам нужно подумать хорошо, все взвесить, то есть взять на паузу любое предложение, любой выбор, потому что здесь вас могут, конечно, затянуть в какой-то треугольник. Это касается, еще раз, не только любви, но и тех ситуаций, когда, например, вы хотите с кем-то сотрудничать, да, вот, но вы не уверены, будет ли человек, например, честен только с вами, будет ли он сотрудничать только с вами. Но если это какие-то, любой, в принципе, бизнес, он требует креативности. Сейчас очень много всего, да, вот, и поэтому очень важно, чтобы ваши бизнес-идеи так же само куда-то не вытекали. Даже если вы какой-то маленький, неважно какого масштаба, да, очень важно вот эта внутренняя безопасность, когда вы уверены в своем партнере, партнерше и так далее. Вот, поэтому здесь, смотрите, никуда не спешите. Повешенный — это человек, который намеренно берет паузу. Люди боятся этой карты, но это не нужно этого делать, да. Лучше наоборот. Здесь повешенный, он берет паузу, чтобы подумать, чтобы все хорошо взвесить, чтобы... Пусть сейчас будет у меня пауза, но я потом возьму больше. Вы понимаете, в этот момент, когда человек усиленно думает, здесь как бы пойти в себя, да, здесь даже если человек работает, он будет делать все, скажем так, на автомате, да, ходить на работу на автомате, то есть здесь внутренняя идет такая работа. И так же самое здесь могут развиваться у вас в таком состоянии, может даже через какой-то стресс. Очень часто так бывает, потому что в нормальном, спокойном состоянии люди не хотят развиваться, не хотят заниматься духовным развитием, да, а у вас по судьбе, вам нужно, чтобы у вас интуиция открылась, вам нужно, то есть вы человек, возможно, силы, ну, скорее всего, потому что здесь маг еще выпал, сейчас мы туда придем, поэтому никуда не спешите. Я хочу сейчас сразу спросить, выбор между чем и чем здесь будет, про что здесь карта влюбленные, объясните мне, я достану рандомно 2 карты из колоды. Ну, все-таки это про отношения. Смотрите, будет выбор, начинать ли новые отношения, да, какой-то, ну, проект, новые отношения, это тоже ваш проект, да, вот, либо не начинать, либо, смотрите, возможно, сделать дорогу из тех отношений, которые у вас есть, да, то есть это про какое-то новое начало, либо оставаться, возможно, вы сейчас, смотрите, возможно, вы сейчас, может, вы даже не знаете, вот, что вы в тройнике, поэтому вы можете узнать, то есть у вас будет выбор, оставаться мне там и с той информацией, где мне больно и неприятно, потому что троечка мечей, да, это... когда болит сердце, скажем так, то есть мне оставаться и далее, но у этой карты есть значение, дорогие друзья, вам нужно вымести из своей жизни все и всех, кто вас обесценивает, кто делает вам больно и так далее, потому что, ну, тут виси не виси, эту ситуацию решать нужно вам, да, поэтому, видите, у вас будет здесь выбор, ну, конечно, вам рекомендовано, да, смотрите, по тузу
жезлов, если вы выйдете из тех отношений, где вы заняты, смотрите, иногда люди вот приходят ко мне, я хочу любви, хорошо, начинаю делать расклад, человек в отношениях, с женатой женщиной, он свободен, но с женатой женщиной в отношениях, он хочет любви. Какой, говорю, ты хочешь любви? Карты ему показывают, оставь ее, освободи место, вы ментально заняты, понимаете? Вы для Вселенной заняты в этих отношениях, освободите себе место, вот, во-первых, во-вторых, пока вы вот не очистите, вам нужно почиститься от этого. Если даже вас втянули, вы все равно каким-то образом позволили это сделать, да? То есть многие люди, очень многие, большинство чувствуют, что-то не так, но закрывают себе глаза, потому что, ну, хочется быть с кем-то, хочется любви, но это же не любовь, когда вас обманывают, когда вас втягивают в такие отношения. Поэтому у вас будет, смотрите, вы можете выйти, да, из таких отношений и получить новые, потому что это как новый путь, новая дорога, новое продвижение, но также это и фаллический символ, понимаете? Поэтому у вас будет выбор: оставаться там, где вас не уважают, либо выйти из этого всего. Итак, гремит. Что гремит? Что гремит? Ну, видите, какое-то новое предложение. Смотрите, гремит какое-либо предложение. Вас могут куда-то пригласить. Это может быть романтическая какая-то встреча. Это может быть какое-то... творческий какой-то сходняк, да, то есть это может быть какая-то культурное мероприятие какое-либо, да, и вам нужно будет туда пойти. Но смотрите, здесь рядом четверочка пентаклей, перевернутая. Это говорит о том, что вам нужно удержать все свои позиции, то есть вам нужно... Здесь может быть проверка. Например, вы можете выйти из тех отношений, да, где вам плохо, либо не входить в них вообще, да, выбрать просто новый путь. Я не хочу туда, я не хочу макаться, как говорится, да, выбрать новый путь. Вот, и тогда здесь у вас будет такая вот проверка, опять-таки, удержаться на своих позициях, потому что пентакли не только про деньги, пентакли это и про отношения. То есть остаться, да, будете думать, остаться ли мне на моих позициях, либо мне принять новое предложение. Потому что, смотрите, вы культурное какое-то предложение другое, вы можете его получить не от того человека, от которого будет к вам предложение, но там вы можете познакомиться с таким человеком. Это может говорить и для женщин, и для мужчин. У меня расклады и для женщин, и для мужчин. То есть, но вы можете встретить человека, который вам может понравиться, да, и, возможно, у вас будет все-таки внутреннее такое, знаете, эта карта, конечно, жадины. Возможно, либо человек, знаете, ну, этот человек может быть манипулятором. Он все-таки любит использовать ресурсы других людей себе во благо. Ну, такая личность, понимаете, но он может быть такой харизматичный, такой прекрасный человек, да, и женщина легкая такая, веселая, с которой классно потусить, как говорится, да, вот повеселиться, по-разному поотдыхать, да, и так далее. То есть хочется быть с таким человеком, но здесь, да, возможно, человек к вам не проявит, скажем так, много, потому что этот человек может, смотрите, открыться, закрыться, то есть манипулировать, чтобы вас притянуть, да, то есть я в твоих руках, потом раз он исчезает на какой-то момент, и ты не понимаешь, вот оно мое счастье только что было, а теперь его нет, да, то есть и хочется тогда, ну, скажем так, догнать и прибрать к рукам, да, то есть это такая тоже манипуляция, когда человек играет на чувствах, поэтому здесь что-то может быть. Мы сейчас давайте откроем эту четверочку. О чем здесь четверка? Возможно, вы будете закрыты, да, когда жадина, это когда я не открываюсь. Я тут такие звуки издаю, потому что у меня охранник далеко пошел сам гулять, поэтому я переживаю. Вот. Куда пошла? Итак, четверочка пентаклей. Про что здесь? Откройте. Возможно, вы будете жадничать на внимание к другим, понимаете? Вот, может говорить карта об этом. Откройте мне четверку пентаклей. Про что она здесь? Про что она здесь? Ну, смотрите, вам будет хотеться большего, да? Большего. Троечка – это расширение всегда. Будет хотеться большего, но... будет какой-то страх, потому что, да, либо человек будет себя очень странно и как-то может неадекватно вести, но этот человек, я говорю, он может играть на чувствах, он может, например, как-то, вы знаете, как абьюзер, да, как-то неприятно пошутить, при этом вроде как сделал комплимент, и ты не будешь понимать, да что мне делать с этим всем, да, вроде как мне человек нравится, и вроде как не обидел, но внутри вот что-то будет вот такое, понимаете, здесь какая, может вот человек себя по рыцарю мечей перевернутому, он
будет претендовать на место лидера, вот я такой, но опять-таки вести себя может либо грубо, либо по-дурковатому, да, то есть и вам нужно будет пересмотреть, с тем ли человеком я хочу объединиться, понимаете, потому что здесь тройка, это про расширение, про объединение, про какой-то может говорить, конечно, и союз, да, вот, но видите, у вас здесь будет много мыслей, мне вообще это нужно, может быть, я схожу с ума, да, что я с таким человеком собираюсь объединиться и так далее. Далее, смотрите, что стоит, у вас все эти ситуации, еще раз, видите, я угадала, они даются вам для того, чтобы вы открыли свою внутреннюю силу. Как только вы избавляетесь от всего вот плохих отношений, когда люди к вам как-то вот относятся, да, нечестно, неправильно, у вас послевкусие неприятное, это касается любых отношений, любых союзов, подруга, друг, кто бы это ни были, вы должны избавиться по тройке. Люди, которые вас постоянно ранят, периодично, да, какая-то цикличность в этом точно есть, вот, поэтому вы должны это все вымести, и тогда через это вы проходите трансформации, вы обретаете свою силу. Маг — это человек, который управляет 4 стихиями, понимаете, это человек, который управляет, конечно, своей жизнью, это человек-мастер своего дела, о чем бы речь ни шла. Вот, и вы, когда уравновешиваете свои внутренние энергии, 8 жезлов, это такое слово, мощное развитие может у вас начаться в нескольких сферах сразу. Вы здесь можете встретить действительно тех людей, это, которые будут к вам хорошо относиться, с которыми вы будете на одной волне. Здесь может быть в нескольких сферах сразу развития. Вы встречаете человека, который вам нравится, да, действительно хочет быть с вами, да, и хочет влаживаться в вас и так далее, и отношениями, и по-разному, да, вот, потому что здесь, конечно, вы можете просто здесь осознать, да, что вот вы пришли на свидание, ну, например, да, вы пришли на свидание, а человек, с собой взял бутылочку водички, да, и вам говорит, на, попей с горла, то есть человек не может и не хочет в вас вкладываться ни эмоционально, да, не финансово, вот, то есть человек намерен брать, понимаете, вот, поэтому здесь вы, наоборот, можете встретить тех людей, с которыми вам будет классно, опять-таки, развитие в нескольких сферах, если у вас стоит бизнес, да, вы не можете что-то развивать, и какое-то свое дело, например, да, вот только вы начинаете, здесь так же само могут подтянуться именно тот коллектив, который вам нужен, либо какие-то идеи, это может вообще говорить про перелет, да, я все здесь закрываю, вот это все я выметаю одним махом, я все это закрываю и адьос, амигос, понимаете, куда-либо за моим новым счастьем, да, в новый какой-либо этап, что поможет вам обрести здесь статус мага, я хочу спросить, да, и вот эту 8 жезлов, что здесь вам поможет, думайте только про себя, что вам здесь поможет, дорогие друзья, ну, смотрите, вам поможет здесь звезда перевернутая, вы сейчас еще не достигли вот этой цели, да, поэтому вам поможет продвижение, ничего не бойтесь, смотрите, здесь прекрасные карты, вот эти негативные отношения, любовь, это либо другие отношения, где вам плохо, где вы хотите большего, да, в отношениях, где вам недостаточно, то есть вас обижают как-то, еще что-то, нечестность, это у вас кармические отношения, то есть, извините, здесь звезда перевернутая, чтобы получить исполнение своего желания. Вы видите, вот по магу, да, маг это же тоже про исполнение желаний, я все могу. Вот, здесь нужно вам сделать вот этот острый выбор, который вы, скорее всего, долгое время не делаете. Возможно, вы уже в отношениях с таким рыцарем кубков, да, и вы надеетесь, что человек повзрослеет, еще что-то. Нет, этот человек пришел именно в вашу жизнь для того, чтобы научить вас выбирать себя, любить себя прежде всего, да, и понимать, что есть люди, ну, с которыми классно погулять. Вот, если вы можете довести эти отношения с рыцарем кубков даже до брака, но как сказала, так сказала, да, до брака. Вот мне не нравится вот это название, но иногда оно говорит само за себя. Брак, да, это несчастливые отношения. Вы можете довести до брака, до семьи, да, до легализации даже какое-то отношение, но вы должны тогда будете знать уже сразу, да, и брать на себя ответственность, потому что вы будете все тянуть на себе. Такой человек, он любит, ну, он может вообще не работать, да, либо работать, либо говорить там, я за 1000 там каких-то денег, я не буду работать, я лучше вообще не буду работать, а кушать он хочет, понимаете, и он будет у вас спрашивать, она это, либо он, они будут у вас спрашивать, да, а что мы сегодня
сегодня, а что у нас на завтрак, а что на ужин. И это будет для этого человека нормально. То есть он такой, она, они такие, понимаете? Поэтому вам нужно сделать острый выбор, да, который уже давно стоит. Вы на что-то рассчитывали, но вы должны для себя понять, что вы свою победу в этой жизни, да, вы не возьмете с такими людьми, которые вас предают, они вам не нужны, вам нужно избавиться от страха вот этого потерять. Когда вы выметаете из жизни людей и обстоятельства, которые вас ранят, делают вам плохо, вы ничего не теряете, поймите, вы приобретаете свободу, понимаете? Вот, люди боятся, это негативное, ограничивающее убеждение, люди боятся быть наедине, они боятся, что про них подумают, что с ними что-то не так, но только наедине вы проходите свои главные трансформации, и можете услышать свой голос души и понять, от чего я хочу, и действительно, каких отношений я хочу. Никто не говорит вам оставаться в одиночестве на всю жизнь, вот, но вы должны разрубить, да, этот адов узел для того, чтобы получить все-таки новые возможности. Смотрите, у вас будут новые возможности, у вас будут новые какие-то знакомства и так далее, вот, но выйти из этого состояния вам все-таки нужно, да, двоечка, видите, за спиной там целый океан, вода, это чувство, да, и в данном случае это про страдания. Поэтому, дорогие друзья, ваша мечта исполнится, вы будете для кого-то звездой, вы получите достойные отношения, да, вы встретите достойных людей, которые вас оценят по достоинству, получите свое счастье, будет исполнение желаний, но только если вы решитесь разрубать те отношения, где вы просто сливаете, ну, кто-то что-то, да, через что-то высасывает просто из вас энергию и ваши ресурсы. Я вам искренне этого желаю, дорогие друзья. Пусть звезда у вас будет в прямой позиции в ближайшее время. Конечно, приглашаю вас на индивидуальные консультации. Заходите всегда в описание, там есть контакты, либо другой способ, да, как связаться, все описано. И также мои другие услуги так же само. С уважением, София.